Всем привет, с вами я Боб. Сегодня будем играть хорошо на сервере играем. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Сегодня мы будем делать задание. Я купил себе пас. Вот. Ну, Battle Pass с покупкой премиум. Вот. Я уже забрал все призы. Я все слил в казино. Я хочу добить до вот этой машины. Забрать ее, забрать король пиратов. И вот этот белый цветок. Вот. И мне осталось сделать только собрать календарь, кстати, да. Вот я прошел уже, сейчас скажу. Так, это 15. Вот, смотрите, я прошел, сколько я прошел? Я прошел 16 дней. Получу уже 3 кейс бомжа, получу за 20 уровень, это типа вот за 15. Я получу кейс бомжа и за 30. Истинный этот я получу вот, когда получу 25 конов, я получаю стандартный кейс. Мы будем вместе открыть. И эту. И получаем такую же тачку винили. Так, давайте. Мы с вами... Я разыграю один скин Спаса на сервере игре. Вот. Кто наберет? Кто голосовой наберет? Так. Давайте вот король пиратов. Это будет сколько... Тогда это будет, давайте будет. Это лайки. Давайте, кто больше лайков наставит. Вот тут я разыграю король пиратов. Если... А кто подпишется или поставит комментарий. Ну вот, подписаться. Кто подпишется, разыграю вот этот белый цветок. Выберу рандомного подписчика. И вот, разыграю. А кто подпишется, получит тогда ликвид тачку. Получит тогда MX5 или вишенку скин. Вот, кто там подпишется и сделает комментарий, я это добью до 40-го. Заберу эти все призы, разыграю вишенку. MX5 в крутом виниле, король пиратов и белый цветок. Между вами. Не забывайте, нужно проголосовать. Осталось 50 дней. Ну, 49 уже. Я попробую добить до 50 уровня. И мне нравится этот мод ниндзя. Просто из-за того, что ну, типа, это как я помню аниме, из аниме какого-то там Наруто вроде его звали. Вот. Вот, еще какая-то в виниле, не помню. Вот, или может быть мы даже купим с вами платный Battle Pass. Вот, самое офигенное. Причем тут винил такой же норм. Ну, пойдет. Вот, кстати, вот еще Nissan это Сильвия, да? Сильвия, 32. Ну, винил прикольно, кстати. А давайте посмотрим, сколько стоит катана. Так, я все и сейчас забрал. Так, стоит плюс 152 уровня, это 178. Так, может быть мы с вами задонатим. 2506, 2503, 24 тысячи, это 8 тысяч, да? 8 тысяч. Мы тогда 7800. Типа мы все покупаем макс уровень, да? Вот. Ну да. Задоним с вами 4000, остается 10 конов, мы откроем с вами кейс бомжа. Или можно на 8000 открыть вот этих кейсов. Конечно, сколько там, штук 6 получится, наверное. Вот. Вот если там можно пооткрывать, вот что я мечтаю, это выбить Теслу. Вот Майбах и Гелик. Вот из этих ты что-то. Ну, мне нравится очень Тесла. И если 40, 10, 8 открытий, нормально. Ну, я еще этот получу, плюс 5 открытий, автокейс еще один. Это значит, я открою 7, да. Если так 8. Ну да, нормально будет. Тогда, наверное, на особо еще один хватит. Вот. Я бы хотел себе верончик нового бы хотел. И еще даже никто не выбил. О, давайте коины заберем. Коины нам пригодятся всегда. Так, давайте.
нам нужен транспорт. Вы же знаете, то, что я все в казино профукал. Так, давайте. 15. Так, извиняюсь. Ну что, давайте ежедневный кейс добьем. Давайте пока задание. Давайте будем фильм смотреть. Ага. Скажи мне, купить одну. Ага. Купить одну аптечку. Вот. Так, давайте тогда уже начинаем выполнять. Давайте вот шансон. Все. Так, тихо, тихо. Плюс 2000 уже в кармане, так как убрать. А вот. Нет, это мина, это анимация. Нет, так, сейчас. 5 секунд, ребят. Какие остальные забываю, ребят? А, вот, точно. Так. Все. Убрали с вами. Так, давайте. Еще задание. Задание купить аптечку. Давайте сегодня возьмем транспорт. Так, загрузить. Стопить. Не загружено. Вот, ребята. Кто поставит лайк, подпишется на канал. Мы разыграем легендарную тачку, которую вы знаете. Фома не моя. Скоро Фома будет моей. Я скоро поднимусь чуть-чуть там. Раз-раз поподнимаюсь. Поднимусь там с этих перекуп. Я там начну со второго аккаунта играть. Там я проходил бомжа, но я эти ролики не снимал без вас. Делал все. Давайте. Ой, извиняюсь. Вот. Давайте сейчас возьмем магазин. Что там? Аптечка, да? Аптечка вот выполнена. Сколько нам? 200, 400, да. 300, 200, будем наследовать полный бак. Ну, личный водитель, эксперт, один автобус, давайте не то, вот давайте романтик. Романтик. У меня есть цветы же. Цветы есть. Давайте попросим чего. Я, кстати, вот бегу в женском скине. Все такое. Давайте. Сейчас встретим. Тебе. Подарить. Ой, правильно написал. Тоже для задания. Для задания. Видео кину. О, у него тоже есть. Прекрасно. Давайте вообще пожалуй, подарить цветы. Да. Спасибо. Удачи. Ты в ролике. Кстати, в ролике скоро. Чё за чё? Ну он меня защищает, конечно. Он правильно его типа убивает. Но это не домен называется, это из-за того, что просто люди хотят призвать. Вот все, я написал. Зря он домен, конечно. Ну вот, видите, он уже все. Надеюсь, вот может скоро мне. Да. Можешь скрин сделать. Канал. Давайте канал назовем. Боб. Мой канал называется Боб. Так, давайте. Сейчас мы станем. Да. Боль. Большой. Ну, сейчас мы посмотрим. Давайте тогда задание заберем. Еще плюс нам дают. Так, все, вот. Battle Pass. Принят, 3000 дают. Опа. XP нам, конечно, нужны. Так, давайте этот ежедневный кейс. Надо. 10 коинов сюда. Так, прилетели 10 коинов. Давайте посмотрим, сейчас добыча. Добыча, забираем туда коины. И забираем туда XP. Так, давайте проверим. Давай. Статистика. Норм.
ежедневный кейс мы забрали с вами. Так, давайте сейчас нажимаем. Во, так. Кейс забран, нужно сейчас забрать. Надо сейчас, не-не-не, так, приобрести. Так, 10. Вот, все, 10 тысяч. У нас есть 39 тысяч. Сейчас он посмотрит мой канал, мы откроем кейсик. Ага. Он вылетел, он сейчас произойдет, мы тут будем. Так, главное, чтобы нас не короче, не убили. Вот самое главное. Сейчас давайте в кейсе зайдем. Он сейчас равно произойдет логи. Так, давайте. Вот. Надеюсь, шалей махаляй. Ладно, так, давайте. Я бы хотел не 10 доната, не 8, 5, 5, 5, 5. Фу, я бы эти 600 этих хотел. Как их там? Который вот этот. Как? Ну давайте что? Попробуем. Давайте с анимацией. Давайте, что нам выпадет с вами? VIP Gold. Давайте распылим. Ну, VIP Gold это не то вообще. Распылим. Короче, давайте. Я думаю, он произойдет. Но давайте подождем его, может он произойдет. Так, мы распылили с вами. Вот. Так, сейчас 5 сек. И вот. Продолжаем. Так. Ладно, сейчас мы задание по... Нет, стойте. Что нам с кейсов надо посмотреть? Давайте кейсы. Надо посмотреть... О, 250. Скоро добьем и будем с вами особый кейс открывать, конечно же. Так. Давайте услуги. Не-не-не-не. А Battle Pass, да. Battle Pass. Задание будем исследователи связи впускал кода, будем шахтеры. Не, так, мы это не будем. Подождем 6 часов. Ну, мы не будем столько, конечно, играть. Мы будем... Так, сколько я брать? 14? Давайте, ладно. Так, это время, это тайм. Так, давайте. Но в казино мы не поедем, потому что я слил целых 7 миллионов. Надо ценить свои тачки. Вот в чем прикол. Давайте напишем. Хочу работать на стройке. Давайте тел 2, 2, 2, 2, 3, 7, 4. Вот все. Давайте 2 часа в компании тогда сидим с... Опа. Мне выдали мут на 14 минут. Ладно. Так. Давайте сейчас основные работы. Основные гонщики, коды искать, обижаться. Охрана, газовых, электрик, побокодитель, мусора, курьер, Так, важные места. Правительство, военкомат, война здесь. Так, покупка информационный центр предприятия. Давайте тогда, это же... Нет, тут в Арзамасе должно быть. Давайте в Арзамасе мы сделаем так важные места. Так, давайте центр предприятельства. Это значит, это у Виткарина центр. Ну ладно, давайте сейчас съездим, посмотрим, что там. Так, разворот, поворот, 360. Вот. Так, Максим, или как его там звали, который со мной стоял. Максим, извини, то, что я уехал из-за того, что мне нужно поработать. Поработать нужно сделать задание. Но мы в этом ролике не будем работать, мы просто устроимся, поймем как, когда, сколько зарплаты, все что, я вам расскажу. Вот. Сколько SP, промокоды, опачки. Ну, понятно, мне не хотят. Мы устроимся тогда, и я вам все расскажу. Всем пока, сегодня с вами был я, Боб.